Здравствуйте, вы на канале Игоря Кирюшина. Сегодня речь пойдет о научной революции и гибели астрологии. Гибели, конечно, в кавычках. 1650-1700 годы. Мы поговорим об отцах научной революции, то есть о Копернике, о Галилео Галилее, о Ньютоне и, конечно, о Кеплере. Николай Коперник, известный польский астроном, исследователь, создал, или точнее возродил гелиоцентрическую систему мира, разработанную еще практически в том же виде Пифагором около 500 лет до нашей эры, то есть примерно за 2000 лет до рождения Коперника. Галилео Галилей создал телескоп, Ньютон создал законы гравитации на основании закон всемирного тяготения, на основании наблюдений Кеплера, который получил 3 закона движения небесных тел, названные его именем. Какова же суть теории Коперника? Если раньше считалось в Западной Европе, в церковных учениях и в школах, университетах, что в центре Вселенной находится Земля, вокруг которой вращаются все остальные небесные светила, Луна, Солнце и другие планеты, то Коперник согласился с учением Пифагора, которое гласило, что в центре находится огонь, то есть Солнце, вокруг которого вращается Земля и все остальные планеты. И на периферии всего этого находятся неподвижные звезды. То есть, фактически Коперник принес в Западную Европу учение Пифагора, даже, можно сказать, возродил его. И чем-то революционным с точки зрения этого учения его теория не являлась. Но для Западной Европы это была революционная вещь, конечно. То есть, можно сказать, что Коперник – это просто ученик Пифагора. Пифагор вообще занимает особое место в истории науки, не только в плане геометрии, математики и так далее, но он представлял свою школу, пифагорейскую школу, которая занималась нумерологией. Нумерология в высшем смысле этого слова, когда весь мир представлялся в виде алгебры чисел, в виде гармонии чисел. Нумерология – это раздел астрологии, позволяющий предсказывать судьбу отдельного человека и состояние бытия. Этим занимался Пифагор. Раньше никакой нумерологии, кроме астрологической, не было. Думать, что когда-то в старые времена нумерология существовала сама по себе, как, в таком же виде, как она существует, скажем так, где-то в районе математики. Сейчас это большая глупость. Нумерология была всегда разделом астрологии, особенно в старые древние времена. Поэтому Пифагор был, естественно, астрологом. Астрология – это наука, связанная со звездами, так или иначе. То есть везде, где есть влияние звезд, там есть астрология. Практически астрология занимает такое же место в природе, как Бог, потому что астрология опирается на то, что Бог существует, и то, что законы Бога, то есть законы Вселенной, они управляют всей жизнью, в том числе на нашей Земле. Поэтому нумерология, астрология, как более общий случай нумерологии, законы Бога – это все едино, и звездное небо – это фактически, я называю иконой, то есть звездное небо – это икона в каком-то смысле, потому что звездное небо есть проекция Вселенной на небосвод, а Вселенная – творение Всевышнего, соответственно, звездное небо тоже содержит энергию Всевышнего. Поэтому звездное небо является иконой, вы можете в этом сами убедиться, выйдя в безлунную ночь темную с ясным небом, посмотреть на звезды, и вы почувствуете что-то внутри себя, и это вам подскажет, куда вы смотрите и что вы видите перед глазами. Об этом говорил еще Кант в своем известном изречении, что две вещи
волнует его ум только две вещи. Это извечный закон внутри нас и звездное небо над головой. Извечный закон внутри нас – это совесть, это загадка совести. Что такое совесть, откуда она взялась. А звездное небо – это тоже, как и совесть, отражение Бога. И поэтому только эти две вещи больше всего волнуют в жизни такого философа, как Кант. Таким образом, Николай Коперник вошел в историю как человек, возродивший учение Пифагора о Солнце как центре, вокруг которого обращаются все планеты. И ничего нового он здесь не создал, за исключением каких-то нюансов, связанных с особенностями его теории. Он также полагал, что планеты закреплены на небесных сферах и неподвижно не движутся по орбитам, а закреплены на небесных сферах. Его теория была не вполне совершенна с точки зрения небесной механики, и поэтому он недалеко ушел от Пифагора, просто представил свой какой-то частный случай, свою интерпретацию этого подхода. Другим человеком, который посодействовал началу научной революции, был, конечно, Галилей. Галилей изобрел телескоп, получил увеличение 30 крат и даже больше. И это позволило заглянуть ему в глубины Вселенной, как сейчас говорят, посмотреть на спутники Юпитера. То есть он первооткрыватель спутников Юпитера числом 4. Он открыл фазы Венеры благодаря телескопу. Он объяснил лунный свет отражением солнечного света. Он открыл также на Луне горы и достаточно точно измерил их высоту. Он разделил планеты на внешние и внутренние. То есть внутренние – это те, которые вращаются внутри земной орбиты, а внешние, которые находятся за пределами земной орбиты. Ну и кое-какие еще вещи. Таким образом, Галилей, да, он еще открыл пятна на Солнце, и благодаря пятнам ему удалось посчитать период обращения Солнца вокруг своей оси. Конечно, пятна на Солнце наделали много шума, потому что в христианской традиции Солнце отождествлялось так или иначе в той или ином виде с Богом и считалось чистым, как бы незамутненным, а тут пятна. Ну, конечно, это глупость считать, что пятна на Солнце к чему-то плохому приводят, в том смысле, что как-то бросают тень на Солнце или на его восприятие. Это абсолютная глупость, полная чушь. Это выдумки, скорее всего, в большей степени это выдумки современных ученых о том, что это как-то сильно повлияло на все, что касалось религиозного взгляда на окружающий мир. Просто всегда мы интерпретируем всю историю как бы через свою призму, через свой светофильтр. Через светофильтр, можно сказать, своей глупости. Если мы не религиозные, атеистичные, а сейчас большинство ученых таковы, по крайней мере в официальных изданиях они не могут выступать с позиции науки и одновременно с позиции Бога, то, естественно, этот атеизм накладывается на их взгляд в прошлое. И они не могут понять, чем отличается прошлое от настоящего. И начинают, так сказать, проецировать свои глупости в историю, в старину. Поэтому Пифагор у них просто математик, а не астролог. И астрология не существовала, была только астрономия. Ну и прочую чепуху, которую они рассказывают людям на страницах различных там книг, изданий, в интернете и прочее. Смысл открытия Галилея состоял в том, с точки зрения науки, что Вселенная обрела какие-то другие черты, какую-то протяженность, что звезды, как установил Галилей, находятся очень далеко, гораздо дальше, чем планеты, и не смещаются, в отличие от планет, с точки зрения их координат на небесной сфере при вращении Земли. Называется параллакс.
То есть с разных точек орбиты Земли, если смотреть на звезды, то они остаются на месте. А более близкие объекты, они имеют разные координаты за счет того, что угол зрения с разных концов орбиты Земли, угол зрения, направление луча зрения разное. Другим человеком, который посодействовал научной революции, был Йоганн Кеплер, известный европейский астролог, астроном, который был учеником Тихо Браге, вместе с ним работал, в частности в Праге, куда Тихо Браге пригласил император Священной Римской империи. Они наблюдали планеты, вычисляли координаты планет, создали, ну, как сейчас говорят, большой банк данных, на основании чего удалось издать каталог под названием «Рудольфовы таблицы», где были занесены координаты планет в различное время. Йоганн Кеплер обработал весь массив данных, которые они накопили вместе с Тихо Браге за десятки лет, и обнаружил интересные закономерности, которые позволили ему сформулировать свои три закона. Первый закон Кеплера гласит, что планета вращается вокруг Солнца по эллипсу, в одном из фокусов которого находится Солнце. Эллипс имеет два фокуса, это симметричная фигура, и в одном из фокусов находится Солнце. Конечно, круговая орбита планет, особенно планет, близких к Земле, не очень сильно отличается от окружности, но тем не менее этот закон позволил уточнить орбиты планет и более точно вычислять их координаты. Чего не хватало теории Коперника, потому что он считал, что планеты движутся по круговым орбитам. А Кеплер впервые допустил, что они движутся доказал, можно сказать, что они движутся по эллиптическим орбитам. Второй закон Кеплера гласит, что за одно и то же время радиус-вектор планеты, проеденный от Солнца, заметает одну и ту же площадь. Он еще называется законом площадей. Ну это что значит? Что чем ближе планета к Солнцу, тем она движется быстрее. А чем дальше от Солнца, тем медленнее. Соответственно, радиус-вектор, несмотря на то, что вдали от Солнца он длиннее, больше, но скорость падает, и площадь получается все равно такая же, как если бы как если планета находилась ближе к Солнцу. И третий закон гласит, что для планет квадраты периодов их обращения вокруг Солнца относятся друг к другу так же, как кубы больших полуосей их орбит. Ну, большая полуось — это большая полуось эллипса. У эллипса есть большая полуось и малая полуось. Вот кубы больших полуосей эллипсов орбит этих планет относятся друг к другу так же, как квадраты периодов их обращения вокруг Солнца. Этот закон еще называется законом гармонии. Таким образом, три закона Кеплера позволили дальше Исааку Ньютону, известному английскому физику и математику, сформулировать закон всемирного тяготения, который явился таким прорывом в понимании Вселенной и создал абсолютно новую реальность. И все это вместе позволило более точно вычислять координаты планет, ну и фактически перевело гипотезу в разряд практики. Вот эти 4 человека подтолкнули научную революцию, дальше уже все нарастало лавинообразно. Таким образом, религиозная картина мира пошатнулась, и ученые говорят, что она была опровергнута. То есть, можно сказать, что с точки зрения науки, религия стала научной ересью. То есть, научная картина мира отрицает религиозную картину мира. Соответственно, такая же терминология применяется
учеными по отношению к астрологии. То есть с точки зрения науки астрология это научная ересь. Но астрологию они воспринимают более остро, а с религией все понятно. Религия, так сказать, занимает свою нишу и как бы с наукой не пересекается. Поэтому ученые спокойны. А вот с астрологией они часто конфликтуют, потому что астрология мешает им жить в том смысле, что она имеет подтверждение своих результатов, и это очень сильно их беспокоит. Если бы она, допустим, не была чем-то серьезным, то никто бы не волновался. Никто же не волнуется, что есть гадание на кофейной гуще. Ну пусть себе гадают, никто и не волнуется. А вот то, что есть астрология, это вызывает большое беспокойство в умах ученых. Примерно такое же, как в умах ярых атеистов вызывает Бог. Но если Бога нет, чего волноваться? Значит, Он есть, раз некоторые волнуются очень сильно. То же самое касается астрологии. Если бы она не была наука, никто бы не волновался. Никто бы не критиковал, не писали бы петиции всякие, большие ученые, нечто вроде жалоб, не обращались бы к общественному какому-то мнению непонятному. Вот. Поэтому так и происходит. Если астрология содержит в себе мощную энергию, соответственно, она будет возбуждать ненависть мракобесов. То есть наука – это мракобесие. Современная наука – это мракобесие, потому что ученые потерялись в деталях. Соответственно, научная картина мира, которую они создали, она теряется в деталях, запутывается в деталях. И поскольку больше ничего там нет, то и постулаты научной картины мира, гипотезы, которые не являются фактами, вынуждены прорехи эти, так сказать, закрывать. Ну, это касается, в частности, гипотезы Большого взрыва, гипотезы возникновения жизни, гипотезы происхождения человека и вообще животных, ну и так далее. Это всего лишь гипотезы, хотя они называются теориями. Вряд ли они могут претендовать на теорию, потому что я вам в других наших встречах расскажу, как сами ученые, или, скажем так, философия материализма, даже философия материализма, как она опровергает саму себя и все свои глупости, связанные с происхождением жизни и человека. Давайте вернемся к астрологии и посмотрим, что же есть у нас в астрологии, на что опираются астрологи. Вот есть понятие гороскопа. Не газетного, конечно, а профессионального, который содержит дома, планеты, ну и некоторые другие точки. Гороскоп – это моментальный снимок звездного неба, который закодирован определенным образом, нужным для нужд астрологии. Соответственно, там есть, как я уже говорил, поля определенные, дома гороскопа. Первый дом, второй и так далее, до 12. 12 домов. Первый дом отвечает за личность, второй – деньги, третий дом – братья и сестры, четвертый дом – это жилище и мать, пятый дом – это дети, шестой дом – это враги, седьмой дом – это брак и партнер по браку, восьмой дом – это срок жизни, девятый дом – это отец и религия, десятый дом – это слава, одиннадцатый дом – это легкий доход, и 12-й дом – это окончание жизни, отречение. Ну, еще рассматривают удовольствие в постели по 12-м домам. Ну, это краткое содержание этих домов. На самом деле, значение там приблизительно на каждый дом это полстраницы. Но суть не в этом. Есть планеты в гороскопе. Солнце представляет отца, наше здоровье, нашу энергию, нашу личность. Луна представляет мать, представляет наши эмоции, нашу душу, нашу эмоциональную душу.
Марс представляет братьев, а также нашу смелость, силу и энергию. Меркурий представляет учебу, знания, учебу, интеллект, логический интеллект. Юпитер представляет высшее знание, то есть высшее образование, в частности, наших учителей. Венера представляет партнера по браку, любовь, гармонию. Сатурн. Сатурн – это карьера, это старики, иностранцы. Ну, есть еще две планеты невидимые, которые представляют собой пересечение плоскостей вращения Луны вокруг Земли и Земли вокруг Солнца. Они называются лунными узлами Раху и Кету. Они отвечают за тайные дела, какие-то секреты. Раху достаточно разрушительный, а Кету еще, кроме скрытности, дает еще склонность к аскетизму и самоограничениям. Вот эти 9 планет, которые фигурируют в гороскопе с древних времен в Индии, и поля гороскопа, ну, практически, в общем-то, больше ничего и нет. Дальше берут положение Луны, определяют его относительно так называемых стоянок Луны, то есть накшатр, и за счет этого вычисляют периоды, подпериоды и так далее, более дробные отрезки времени, которые позволяют уже создать такую временную шкалу для того, чтобы прогнозировать события в жизни или анализировать прошлое. Вот. Есть, конечно, еще масса вещей, связанных с тем, что одни планеты влияют на другие через аспекты. Ну, это идет речь об анализе самого гороскопа, не на небе, а об анализе гороскопа. Ну, собственно говоря, больше ничего нет. То есть есть моментальный снимок неба, и есть теория, которая позволяет, или методика, которая позволяет получать информацию и прогнозировать будущее. Где здесь картина мира? Ну, в общем-то, где здесь вращение Земли вокруг Солнца или еще что-то? Здесь нужны координаты планет, больше ничего. Координаты планет сейчас вычисляются в астрономии очень хорошо. Есть известные так называемые швейцарские эфемериды, позволяющие формулы, в частности, позволяющие точно вычислять координаты планет в любое время, на несколько даже тысяч лет вперед. Назад и вперед, то есть на всем отрезке большого достаточно. Скажем так, плюс-минус 5000 лет. Более-менее точно, то есть с очень высокой точностью достаточной для расчетов, в том числе астрологических. Мы на них опираемся. Все эфемериды, точнее, эти швейцарские эфемериды, они всегда используются во всех программах астрологических, которые создаются для профессионалов. Потому что швейцарские эфемериды, они в открытом коде, и, соответственно, их могут все использовать для этих целей. Ну и все. А где здесь гелиоцентрическая или геоцентрическая система мира, я не знаю. И, в общем-то, считать, что научная картина мира уничтожила астрологию, как говорят все, так сказать, знатоки в кавычках астрологии. В основном это, конечно, представители науки, создающие научную картину мира, либо затрагивающие ее, что астрология была опровергнута наукой. Как она была опровергнута, непонятно. Научных исследований в этой сфере достоверности прогнозов никто не проводил, ни один человек. Не было ни одного исследования. Эти исследования проводят только астрологи, которые работают с людьми, и, соответственно, многие из них живут за этот счет, в том числе и за рубежом, и в Америке, в Западной Европе очень много астрологов, которые больше ничем не занимаются, только как делают персональные прогнозы по дате, месту рождения и по часу рождения. То есть нужно знать час и минуту. И получается так называемый профессиональный гороскоп, это не газетный, не путайте с газетным,
Соответственно, клиенты им платят деньги, и они за счет этого существуют. Если прогнозы не будут приносить пользу какую-то клиентам, никто им платить денег не будет никакой рекламы, соответственно, астрологи просто вынуждены будут сменить профессию. Тем не менее, их очень много в мире, несколько тысяч. Есть профсоюзы астрологические, ассоциации, масса журналов издается. Это говорит о том, что астрология является наукой достоверной, прогнозы осуществляются, являются правильными. То есть сама астрология своим существованием доказывает, что это наука. Вот. Но ни один ученый официальный не проводил никаких исследований астрологии. Никто из них не разбирается в астрологии вообще никак. И утверждать, что астрология это не наука, что это ложная наука, ну это глупость. Это может делать только осел, который ничего не знает, но обо всем говорит. В том, что касается научной революции и так называемой гибели астрологии, можно сказать следующее. Первое. Открытие физикой невидимых сил. Магнетизм, электричество, гравитация, давление света или газа. И при этом физика бездоказательно постулировала, что других сил нет. И она задавала вопрос, и сейчас задает, а как же планеты влияют на человека? Через какие силы? Через силу гравитации? Нет, сила гравитации ничтожна. Физика не может дать объяснение, через какие силы планеты влияют на судьбу людей, вообще на все на свете. Потому что есть гороскоп, который действует на массу вещей. Вплоть до того, что можно составить гороскоп, допустим, корабля. Спускается корабль на воду, составляется гороскоп, и можно сказать, дать какие-то суждения о его судьбе. Но здесь опять физики попадают в свой собственный капкан. Ну, с ислами всегда так происходит. То есть они утверждают, что вот есть только такие силы, а других сил нет. На основании чего они так говорят? То есть они закрывают все возможные, так сказать, врата знания, которые ведут куда-то еще, в новую физику, в новую реальность. Они говорят, другой реальности нет. Вот есть только та, которую создали недавно совсем, 100-200 лет назад, другой реальности нет. Есть только там магнетизм, электричество, гравитация, давление света, там, кванты и прочее, прочее. Все, больше ничего нет, никаких, по крайней мере, никаких новых сил нет. Только те, которые сейчас мы знаем. И все остальные вещи, они, значит, отрицают. Вот давайте на простом опыте я вам сейчас докажу, что есть и другие силы. В математике, в законах логики существует такая вещь. Вот есть закон какой-то, математический. И если существует один факт, который его опровергает, то этот закон является ложным. Поэтому, если я сейчас докажу, что есть какие-то вещи, которые физика объяснить не может, значит, теория о существовании тех или иных физических сил, она ложна. То есть еще какие-то силы, о которых физика не знает. Вот у меня есть набор карандашей и ручек. Даже есть вязальная спица. Карандаш деревянный, ручки пластмассовые, спица металлическая. То есть материал совершенно разный. Дерево это диэлектрик, пластмасса тем более, а металл это проводник электричества. Вот сейчас я посыплю следующим образом. Вот берем карандаш, кладем его на руку, вот на сгиб, и постепенно наклоняем. Теперь я
все больше его наклоняю, и через какое-то время он станет вертикально. Видите, вертикально, и он не падает. Вот, вертикально. Почему он не падает? Сил трения нет. Вот, угол уже отрицательный, он не падает, только потом падает. То есть нет никакой физической силы, которая могла бы объяснить такое поведение карандаша. Ну ладно, можно сказать, что какая-нибудь здесь электростатика. Мы тогда возьмем сейчас металлическую спицу, где силы электростатики нет. Вот то же самое делается с ручкой. Вот поворачиваем. Ручка держится, видите, 90 градусов к полу. Вот угол отрицательный, только потом она падает. Еще одна ручка. Тоже наклоняем, она не падает. Держится, держится и потом падает. Металлическая спица. Вообще не скользит, видите? Должна же до нас лететь. По идее. Вот вертикально, она не падает. Почти вертикально, почти, почти. Вот, вот вертикально. Только потом она падает. Вот простой опыт. Любой академик может проделать его, не отходя от своего письменного стола. Может в день по 1000 раз его делать. Потом будет 1000 раз думать и ничего не сможет объяснить. Потому что академики и все ученые физики перекрыли себе пути к отступлению. Или пути в новую реальность. Они сказали, что есть только такие силы. Там электричество, магнетизм, гравитация, сильно слабое взаимодействие, других нет. И мы их не признаем. Вот пусть они объяснят этот опыт. Я уж не говорю уже про те вещи, которые проделывают люди, обладающие аномальным магнетизмом. Я называю это биологическое поле. Следует традиции биологическое поле, когда они утюги накладывают, когда они могут, ну там монеты, тяжелые вещи всякие, там ножницы, ножи на свое тело. Ну, ослы думают, что это фокусы иллюзионистов. Люди же привыкли, что смотрят на иллюзионистов, а иллюзионисты их обманывают. И такое закрепилось мнение, что то, что делают иллюзионисты, это чушь. А когда это все происходит в реальности, люди с таким вот бестолковым сознанием думают, что это тоже обман. И поэтому никто не обращает внимания на те вещи, которые показывают даже по телевизору. Касающиеся того, что, допустим, человек может стоять на бумажной ленте, которая перекинута через спинки стульев. То есть его вес составляет несколько грамм, то есть он на ленту не давит. Это не фокусы, это настоящие физические эксперименты. Почему физики не могут их объяснить? Они смотрят и говорят, этого не может быть. Но это психология ослов. Это психология ослов. Поэтому говорить о том, что нет какого-то другого влияния, которое бы планеты производили на земные объекты, это ерунда. Вот. Мы можем даже пойти дальше, мы можем сказать, что этого влияния нет. Для астрологии это ничего не значит. Весь мир это единое целое, и поэтому по состоянию одной части Вселенной можно сказать о том, что происходит во всей остальной части. Ну, простой пример. Касается примет. Если, например, кошка перебежала дорогу перед вами, черная, это плохой знак. В астрологии так и есть. Есть такой раздел астрологии, называется «Наука признаменований». Или «Наука примет». Шакуна Шастра называется. Шастра это писание, Шакуна это как раз название этой науки. Вот в Шакуна Шастра там говорится, что если вы видите кошку, то это плохой знак. Особенно черную. Вот. Но кошка же физически на вас никак не влияет. Она на вас, не, конечно, влияет через гравитацию, но влияние там ничтожно мало. И она никак не может повлиять на ваше будущее. Но тем не менее, это плохой знак, и вы, соответственно, можете получить проблемы. Но и проблемы же не из-за кошки возникают. И это касается любых примет. Есть целый раздел, целый список примет. Хорошей приметой является встретить девочку
или счастливую замужнюю женщину. Беременная женщина – это плохой знак. Не знаю, почему так. Также к негативным показателям относятся военный, полицейский, спасатель, оружие, неприятные звуки, плач младенца, плач ребенка. Хорошие приметы также это колокольный звон, например, церковный, мелодичные звуки, это включение света, выключение, соответственно, негативный показатель, плохая примета, ну и так далее. Там целая наука, можно попытаться найти в литературе эти приметы и таким образом попытаться тем самым включить их в свою жизнь и как-то ориентироваться в этом пространстве времени. Сейчас мы рассмотрим причины, которые, как считают, привели к гибели астрологии, связанной с научной революцией. Первое. Открытие физикой невидимых сил, о котором я говорил уже. Этот пункт обсудили. Второе. Изобретение телескопа Галилео Галилеем, что позволило проникнуть в глубины Вселенной и пересмотреть взгляд на Вселенную. Третье. Была открыта бесконечность Вселенной, которая противоречила модели Птолемея об конечной и замкнутой Вселенной, и модели Аристотеля. Четвертое. Созвездия приняли вид случайного скопления звезд. А раньше полагали, что, в частности, знаки зодиака – это определенная своеобразная информация, обладающая особыми качествами, как и все остальные созвездия. Пятое. Появилась гелиоцентрическая модель, о чем мы говорили, взамен геоцентрической. Шестое. Кометы, как предвестники несчастий, посланцы богов, стали теперь, с точки зрения науки, обычными космическими телами, поскольку была открыта периодичность вращения комет. То есть через какое-то количество времени они постоянно возвращались к Земле и наблюдались через какие-то равные промежутки времени, равные периоду вращения комет вокруг Солнца. То есть речь идет о смене картины мира взамен прежней и о переходе к упрощенной, я называю ее физико-химической картине мира, в которой все, в том числе, все живое, в том числе и человек, и человеческое общество, все сводится практически к физике и химии. К физике и химии. В других беседах я расскажу вам об этом более подробно, в частности, о формах движения материи, которые были взяты на вооружение Энгельсом в его диалектике, и которые он, собственно говоря, потом отрицал в своей теории происхождения человека от обезьяны. Такая интересная вещь, когда вроде бы умный человек противоречит сам себе. Вот мы рассмотрели эти вещи, приведшие к смене картины мира. Возникает вопрос, при чем здесь астрология? Никакой связи здесь нет. Астрология использует только координаты планет относительно земного горизонта. Ну, сначала небесные координаты, потом накладываются на их координаты небесные координаты земного горизонта, то есть асцендент, может быть еще зенит, и, соответственно, получается
дома гороскопа, и уже относительно домов гороскопа мы рассматриваем прогноз будущего. То есть астрология абстрагируется абсолютно от картины мира, от каких-то сил влияния, невлияния. Есть гороскоп, есть трактовка гороскопа и возможность ее проверить. Поскольку в мире существует огромное количество профессиональных астрологов, которые живут за счет денег своих клиентов, то астрология, безусловно, является наукой, поскольку она подтверждает сама себя. Если бы она не подтверждала свои выводы, свои результаты, никто бы астрологам денег не платил. Возникает закономерный вопрос, почему же в 17-18 веках сменилась картина мира, которая отбросила все предыдущие взгляды, весь исторический опыт человечества, и воцарилась такая вот физико-химическая картина. Ну, здесь, скорее всего, связано с тем, что правое полушарие взяло верх над полушарие взяло верх над правым. Левое полушарие отвечает за логику, за такую примитивную логику, то есть чисто не то чтобы примитивную, за такую вот совершенную математическую логику, которая лишена всякой интуиции. То есть за чистую логику. А чистая логика, она может завести в тупик, потому что логика не способна видеть то, что находится за ее пределами. А фактически произошло разрушение дома, который был до этого, на мелкие кирпичи. Теперь каждый кирпич был излучен абсолютно глубоко, под микроскопом. Но из того, что мы знаем, эти кирпичи, у нас не появится картина дома. И та картина, которую нам предлагают физики, она не соответствует реальности. Это всего лишь гипотеза, которая с каждым годом улучшается, и конца этому процессу не видно. Вместо Бога нам предлагается большой взрыв, вместо человека нам предлагается обезьяна, вместо общества нам предлагается набор каких-то объектов, даже а не субъектов. Вместо биологии какая-то физико-химическая картина движения материи. Возникновение жизни – это вообще история непонятная. То есть взамен какой-то реальной теории предлагается просто постулат, что жизнь возникла из химических элементов, и как бы в том числе спирали ДНК и все прочее возникли случайно. В таком случае здесь такой избитый пример. Вы идете по лесу, находите швейцарские часы и утверждаете, что они возникли здесь случайно. Вот. Как же левое полушарие победило? Дело в том, что все результаты научных исследований, они постепенно закрепляются в образовании. И современные школьники вынуждены, так было во все времена, вынуждены изучать то, что открыла наука, и то, что постепенно из области науки переползает, спускается в область образования. Например, я в свое время изучал интегралы и производную. Дифференциалов мы не изучали, а вот интегралы и производную проходили в 9-10 классе, чего не могли помыслить школьники, допустим, 300 лет назад, до открытия математического анализа Ньютоном и Лейбницем. Так происходит во всех областях, и в итоге развитие мышления движется по пути потребностей практики, по пути потребностей людей, которые хотят все больше и больше удовольствий, чтобы они были все более и более доступными. Транспорт, связь, техника и прочее, прочее, прочее. Для этого требуется развитие науки и, соответственно, логического мышления, которое заставляет человека все дальше и дальше идти по этому пути. По пути доминирования левого полушария взамен правому, который отвечает за интуицию.
И поэтому человек потерял целостное восприятие мира. Мир разлетелся на много осколков. Правое полушарие доминирует только в детстве и в старости. Поэтому дети так восприимчивы к миру, к сказкам, к мифам, к загадкам. Вот, например, дети играют в куклы. Ну, можно сказать, что это глупость. А давайте рассудим здраво. Кто глупы, дети или взрослые? Дети смотрят на куклу и видят в ней человека, личность. Ну, допустим, ребенка. То есть они берут эту сторону этого объекта. Взрослые какую сторону берут? Взрослые рассматривают куклу как кусок пластмассы. То есть они берут эту сторону объекта. Так кто из них прав? Чего больше в кукле? Пластмассы или сходство с человеком? Дети считают, что так, взрослые, что так. Наверное, более правы дети. Потому что они видят объект целиком. То есть они чувствуют пластмассу, мгновенно видят, что это копия человека, так или иначе. А взрослые видят только пластмассу, они не видят сходство с человеком. То есть для них пластмасса важнее. В зрелости, в старости это называется житейская мудрость или мудрость, приходящая с возрастом. Люди смотрят на мир тоже таким вот более целостным взглядом, у них сильнее интуиция, поэтому многие люди в зрелом возрасте, в старости обращаются к Богу. Просто они понимают, не потому что они боятся смерти, а потому что они понимают, что мир устроен по-другому, не так, как они думали раньше. Вот поэтому борьба между этими взглядами, между интуицией и логикой, это такой извечный процесс, пока побеждает логика. Поэтому, конечно, и произошел перелом в развитии, в истории человечества, в его развитии в сторону вот погружения в такую детализацию и потери такого мистического взгляда на реальность. Если раньше небо люди воспринимали как нечто великое, связанное с Богом, как оно есть на самом деле, то теперь небо это просто случайное скопление звезд. На небо смотрят как на объект, который уже мы разложили на кучу деталей там, и на подробности, и мы все знаем. То есть как бы небо под микроскопом. Вот. Но почему же тогда, если мы смотрим на чье-то лицо, мы видим там лицо, а не набор клеток и пор? Ну, потому что, получается, нам выгодно на один объект смотреть так, а на другой так. То есть такое противоречие сознания. Вот. Ну, еще раз повторю, что научная революция, она никак не коснулась астрологии. Все это выдумки ученых, которым не дает покоя эта наука, поскольку это наука. И всякие эксперименты, которые они пытались проводить и на которые они списывают все, это сплошная глупость. В частности, всегда вспоминают работы Мишеля Гаклена, исследователя, который якобы обработал 30 тысяч или там 100 тысяч даже, может быть, гороскопов или карт натальных. И там что-то доказал или не доказал, или опровергнул. Трудно сказать. Каждый интерпретирует по-своему. Но давайте посмотрим, какие он проводил эксперименты. Его же исследование – это полный абсурд. Это полная глупость и полная чушь. Так может проводить исследование только полный профан в астрологии. Он брал, составлял не гороскопы на самом деле, а просто какие-то непонятные вещи, которые даже отдаленно нельзя называть гороскопом. Он брал дату рождения и считал, что все люди, которых он исследовал, родились в полдень. То есть он составлял гороскоп на полдень и что-то потом исследовал. Так это же... У меня нет слов, как это можно назвать. Ну, может быть, в моем лексиконе не хватает слов. Но это полная чушь, потому что люди рождаются в течение суток приблизительно равномерно, и у каждого, соответственно, свой гороскоп. И если
Один родился в 12 часов дня, другой родился в 2 часа дня, у них совершенно разные гороскопы. И свалить все в одну кучу – это полный абсурд, абсолютно бессмыслица. Мы получим просто такую вот равномерную какую-то, равномерное ничто. И как он там мог получить какие-то результаты или мог не получить, я еще раз скажу, что каждый трактует там по-своему все эти вещи, которые он там открывал якобы. Вот это было единственное исследование, которое рассматривает официальная наука, и поскольку оно было проведено, значит, в таком бестолковом ключе, то оно их устраивает. Мы говорим, что мы, астрологи, говорим, что это полная чушь и полная ерунда. Такие исследования мог провести любой осел. Жаль только времени, которое он на это потратил. Я вам хочу показать две великие книги. Одна из них называется «Сурья Сиддханта». Сурья – это бог солнца. Сиддханта – это что-то вроде основополагающего какого-то закона или какого-то писания. Сурья Сиддханта – это трактат, древнеиндийский трактат, записанный 5000 лет назад, со слов бога солнца. Оказывается, боги существуют. Он, как видите, на санскрите. Вот санскритское письмо, переведен на английский язык, издан в Дели. В 2001 году, нет, эта книга издана. На самом-то деле он был написан раньше, он был написан больше 100 лет назад духовным учителем в Индии. Эта книга содержит описание расчетов, координат планет для нужд астрологии. Потому что Сурья – один из отцов астрологии, один из 18 отцов ведической астрологии. Каждый астролог в те времена имел, серьезный астролог имел свою школу для расчета координат. Вот Сурья – один из них. Эта книга, так сказать, дошла до нас, а другие трактаты нет. Это редкое исключение. Вторая книга – это комментарий 10 духовных учителей индийских, песни Шримад Бхагаватам, посвященной творению космоса, творению Вселенной. Это своеобразная картина мира, происхождения космоса, его последовательного проявления. И комментарии духовных учителей поясняют нам здесь различные аспекты этого процесса. Книга бесценная, потому что 10 мудрейших людей, так сказать, дают нам пояснение, это все в одной книге. Здесь есть дарственная надпись духовного учителя в Майяпуре в Индии, который сделал ее мне, когда я брал у него эту книгу. Во второй тоже дарственная надпись. Поэтому это две эти книги, это бесценная вещь. Я хочу так или иначе обобщить эти комментарии на доступном языке, на языке современной науки или современной фразеологии, добавить что-то свое. И думаю, что на оставшуюся жизнь мне будет чем заняться. Вот такие две интересные книги. Подведем некоторые итоги. Коперник присоединился к Пифагору в своих воззрениях на устройство мира, поддержал взгляды Пифагора. Даже священники называли его, говорили о том, что он продолжатель Пифагора, то есть приверженец теории Пифагора, пифагореец. Эта теория якобы уничтожила астрологию. И вообще вся эта научная революция, которая произошла в 17-18 веках, должна, по мнению ученых, уничтожить астрологию, но оказывается, это не так. Оказывается, влияние
светил на человека и на объекты на Земле, его может не быть, может быть оно есть. Может есть какие-то силы, которые влияют на планетные силы, которые влияют на нас. Физика не может на этот вопрос ответить. Я вам показал эксперимент, который опровергает физическую, полностью опровергает картину мира физиков. Но для астрологии это не критично. Астрология может спокойно обойтись без всяких сил, как в случае с черной кошкой. Вот. Поэтому утверждать, что современная наука доказала, что астрология не работает из-за научной картины мира, это неправильно. Экспериментов никто не проводил. Астрология вполне допускает экспериментальную проверку, но просто чтобы это сделать, нужно быть специалистом в области астрологии. А если вы станете специалистом в области астрологии, вы сразу выходите за рамки науки, и вас никто слушать не будет. Поэтому получается замкнутый круг. В итоге ученые просто кричат и ничего не делают. Им так выгодно. И так остается, и так продолжается вся эта глупая история с отрицанием астрологии, с утверждением, что это лженаука, ну и так далее. В общем, вы должны понимать, что наука – это идеология, а не теория познания. Ну вот на этой правильной ноте хочу с вами попрощаться. До следующей встречи. До свидания. Подписывайтесь на мой канал. Здесь еще будет много интересного. Всего хорошего.